обращалась в компанию Еврохаус по поводу ремонта квартиры. Несмотря на задержку сроков, я очень довольна качеством выполненной работы. Все было выполнено по высшему классу. Стены, потолки, напольное покрытие, установка сантехники. Наша семья всем довольна. Рекомендую обращаться в эту компанию. Елена, большое спасибо. Теперь небольшая экскурсия по квартире. Выполнена полная покраска стен, потолков. Зона эркера. Напольное покрытие класс виниловая плитка. Инсталляция, пневматическая ревизия.